Всем доброго времени суток, дорогие любители электроники и электрики. Сегодня мы научимся такому нетривиальному действию, как подключение вентилятора к источнику питания. Имеется обычный компьютерный вентилятор, 3 провода. Как же нам его подключить, если у нас нету разъема на конце проводов? Просто вот он в таком виде. Какой провод для чего? Что нам делать? Соответственно, с чего начнем? Всегда в электричестве в постоянном токе черный — это земля, то есть минус. Красный — это плюс. В данном случае 12 вольт. Мы будем 12 вольтовый у нас вентилятор, поэтому мы берем 12 вольтовый блок питания. Нам повезло, у нас есть наклеечка, где написано минус, плюс, куда какая колодка идет. Но такое везение не всегда. Тут, соответственно, видите, у нас ничего не написано, где минус, где плюс, что, как, почему. Смотрим, как с этим бороться и что можно делать. Берем самый дешевый мультиметр, смотрим, что с ним делать. Соответственно, нам нужно выбрать измерение вольт, постоянный ток. Постоянный ток 20 вольт. У нас потому что до 20 вольт будет нагрузка. Если надо 220 и больше перемены мерить, выбираем вот это. Но сейчас нам нужно включить мультиметр на это деление. Теперь по цветам на мультиметре. Соответственно, тут тоже по аналогии. Черный щуп подключен к разъему COM. Это земля, вот значок земли. Красный к плюсу. Соответственно, проверяем, так ли, правильно ли у нас на блоке питания все нам нарисовано на табличке. Проверяем блок. Подключаем блок питания в сеть. Зажглась у нас лампочка, говорящая о том, что пошло напряжение. И смотрим. Черный подсоединяем к минусу, красный к плюсу. Смотрим. 8,8. Постоянное напряжение нам показывает. Значит, все правильно написано. Что будет, если неправильно? Например, перепутаны наклейки. Видите, значок минус появился на мультиметре. Значит, плюс с минусом перепутаны. Но у нас все правильно, и поэтому мы подключаемся обратно. Для удобства я закреплю щупы в блоке питания. И продолжим. Тут есть возможность менять напряжение этим регулятором. Выставим 12 вольт. У нас 12 же вентилятор наш. Так. Выставили примерно 12 вольт. Продолжаем. Соответственно, что мы тут думаем? Мы также думаем, что черный — это минус на вентиляторе, красный — это плюс. Проверяем нашу теорию. Соответственно, подключаю. Все правильно. Тут у нас еще специальные стрелки, куда должен вращаться вентилятор. По часовой стрелке, соответственно, он вращается по часовой стрелке. Можете сами посмотреть. Вот он. Остановить.
загорелся. Что будет, если подключить вентилятор наоборот? С этим вентилятором ничего не будет, он умный. Другие устройства для постоянного тока, если перепутаете полярность, видите, он просто не вращается. И все, не включается. Другие устройства смогут сгореть. Не рекомендуется так делать. Соответственно, еще раз. Подключили. Все хорошо. Можно сделать напряжение поменьше. Он, соответственно, обороты тоже будет поменьше выдавать. Все у нас работает. Зачем третий провод желтый, да? Желтый провод служит нам для индикации как раз скорости вращения крыльчатки. Там, если к нему подключить осциллограф, будет синусоида. Соответственно, какой шаг у синусоиды, чем больше оборотов, тем меньше шаг, насколько я помню. И наоборот. Соответственно, если он никак не вращается, напряжения здесь нету. Ну, это не такое. Что-то защелкало у нас блоки питания. Но вроде работает пока. Да. Так что запоминаем: черный минус, красный плюс. Всегда сначала понимаем на блоки питания, что за что. Не ленимся лишний раз промерить это мультиметром. И также, соответственно, действуем со всеми электрическими приборами на постоянном токе, которые у нас работают.